Buenas Добрый день, tardes, querido. дорогие друзья. Una novela Сегодня роман fantástica, совершенно такой о море, о es una любви. Это novela поэтому роман. tardía, la Это historia история de Адама Adán и y Евы Eva. такая. Но как вам это не Me покажется странным, мне gustaría хотелось hablar sobre рассказать las вам о tendencias поэтах и de la современной prosa прозе. moderna. Поэтому я буду También voy a рассказывать hablar и de о la música современной прозе, moderna, de послевоенной, после posguerra, Второй мировой войны, y об también de esta основных novela. моментах и об этом романе. La novela de Роман Hemingway, El Григория Jardín del Раиса-Чайковского, Edén, es «Поззи una роман». novela tardía, И роман muy очень яркий, llamativa, он происходит eh, на que южном ocurre en береге la Франции, costa Испании. del sur Это de очень Francia, una такое historia de яркое amor de Adán произведение, y Eva. любовная история, Hay Адама и Евы, можно protagonistas сказать. Там есть главные que герои, van a которые la luna de miel едут y después se в encuentra свадебное a una путешествие и chica потом joven y встречают todo молодую se девушку, и все destruye, разрушается pero sin вновь. embargo Тем не hay менее, una там salida такой творческий artística выход del главного героя. Но дело в том, protagonista. что Hablando de la если trama, рассказывать просто о ah, сюжете, который тоже hay очень una яркий, historia потому что там llamativa de такая яркая amor. любовная коллизия, наверное, мы Vamos мало a entender поймем poco в en этом фильме, cuanto что такое a этот lo que роман, потому что es роман это esta novela. Es una Хемингуэй, novela он llamativa яркий по porque другим por el показателям. Он estilo de яркий потому, escritura что он написан очень красиво, y живо, aparecen las и там tendencias выписаны del desarrollo de la narración que тенденции también развития нарратива, которые se характерны caracterizan для eh, других произведений para классиков европейских, для otras obras. музыки того времени, Es для interesante искусства ver того времени. То есть вот очень интересно qué посмотреть, leyes каким funcionan en el jardín законом del Edén. подчиняется, собственно, Es Райс-Шахар, interesante когда prestar пишет atención a это esto. произведение. Вот интересно на это обратить внимание. Lo Сейчас primero de lo que me gustaría первое, о чем я hablar хотела es говорить, это qué es el что tiempo такое para время для los писателей, escritores que которые analicen y анализируют escriben и las пишут obras de произведения posguerra. El tiempo послевоенные. Но вот cambia время, y оно cambia меняется. И porque меняется оно, ya потому desde el что tiempo еще de со времен Einstein Эйнштейна происходит в 20 веке как бы вот взгляд на время el tiempo se не так percibe какой-то no de manera линейный lineal, взгляд на время, это sino скорее традиция XIX como en el века, siglo XIX, por прошлое, ejemplo, настоящее, sino будущее. en el siglo А 20 XIX лет se percibe de otra предыстории. manera. Вот есть очень много Hay имен, которые muchos nombres ассоциируются с исследованием que están времени. У relacionados нас con есть Павел el examen Флоренский, del русский tiempo. богослов, и Florensky, Успенский, Uspensky, Лотман, Lotman, и Падучева, Падучева, и Genet, Женет, и Греймас. Вот Greimas, они все по-разному consideran de смотрят на maneras пространство, diferentes el временной continuo континуум. espacio-tiempo, По большому счету pero это son diferentes вечные interpretaciones de интерпретации Einstein. Эйнштейна. Да? Но дело в том, что это не просто Pero время no solo по-другому смотрит consideran el tiempo писатель de смотрит на diferentes время, maneras, а sino по-другому смотрит lo consideran на время entre, внутри dentro del текста. То texto. есть создается огромное количество Y es muy пространственных interesante временных систем, и это examinarlo. очень Y la интересно tendencia изучать. И, конечно, вот general эта тенденция вот de этой esta стрелы flecha времени, del прошлое, tiempo es el tiempo настоящее, будущее, esférico. так называемое El tiempo шарообразное esférico время. es Вот el это tiempo de шарообразное la время– это eternidad. время вечности. И Podemos dar unos ejemplos как бы, porque множество diferentes таких ejemplos, примеров, потому что diferentes разные авторы autores lo по-разному на это обращают consideran de внимание. diferentes Например, maneras. Успенский Por ejemplo, пишет, что интересно в o тексте рассмотреть перспективу Uspensky dice читателя, автора ah, и персонажей. Да, у каждого из этих перечисленных que cada ипостасей у них personaje tiene, пространственно-временные характеристики будут que разные. tiene sus Или для propias известного visiones y sus propias постструктуралиста perspectivas. Женета, Para например, Genet вот он вводит понятие фигур. Genet Фигура– va a это очень analizar el concepto обтекаемое de figura. понятие, которое Ah, характерно, собственно, вот в estas музыке говорят о figuras фигурах, да, такие паттерны. son Эти responsables фигуры, por la они organización de la отвечают за narración. организацию Ah, in- нарратива. И мы видим, Женет вводит Habla диалог, de la безопасности, modalidad отношение к de la истории. Это более сложное relación con понятие. la Женет как такой historia. постструктуралист. Он Escribe пишет свою знаменитую работу sus «Фигуры» в двух obras en томах, dos где он volúmenes, анализирует романы analizando Пруста и показывает то, что он las называет obras в de первой Proust, главе hasta qué головокружение punto знака, насколько la palabra все tiene многозначно. То есть вот diferentes Женет, ángulos, конечно, анализирует текст analiza очень diferentes специфически, он detalles, видит вот эти все que детали, cada да, что texto puede каждый tener текст и modalidad, диалог, что может быть puede tener модаль, la например, relación отношение del автора к autor, тому, о чем он son пишет, отношение diferentes к истории. rasgos Это все de lo разные mismo. грани O, por ejemplo, одного и Lotman, того же. Вот un такие estructuralista примеры. Или, ruso, например, Юрий Лотман, да, известный русский habla de la структуралист, estructura он, del espacio y del например, tiempo del говорит о texto, структуре пространства и времени текста. Он dice такую метафору que замечательно говорит, что es, употребляет. Он говорит, estos что эти пространства, espacios, они primero, сходятся, а потом расходятся.
захлопываются, да, primero se то текст acercan y постоянно después se пересекается с alejan. вторжениями, Ah, которые, врываясь, вносят El с собой динамику, texto, cualquier трансформируют texto del само siglo пространство. То XX есть текст, он es muy насован, вот complejo, любой текст está 20 века, lleno вот он de такой сложный. Он rasgos, de полон modulaciones граней, он de полон, música. полон каких-то таких вот Una вибраций lingüista безуправных. famosa И habla здесь de лингвист las Падучева, proyecciones вот она говорит о narrativas y нарративных проекциях. Она analiza очень интересно анализирует la novela Pnin de Nabokov y dice роман que «Пнин» ah, Набокова hay и пишет о том, fragmentos что там есть donde топосы, где no вообще hay даже ni не может быть ни autor автора, ни ni героя. Такие вот personaje. несуществующие топосы, и все равно Lo Набоков incluye en su вот, narración. в свое повествование Sobre внедряет. Nabokov И dice она que также говорит о Набокове, en что su в его системе esquema нарратива de la действует так narración называемый existe el каскадер, discurso свободный indirecto косвенный libre дискурс. y И вот этот свободный es, косвенный дискурс, это, no, собственно, no то, caracteriza las что, obras de наверное, для Hemingway Хемингуэя менее de характерно, discurso для indirecto Набокова более libre, характерно, но это когда герой sino и повествователь los сливаются воедино. personajes То есть то, что y el называется, narrador частично se fusionan персонаж уступает наратору y или рассказчику aparecen tales право на frases речевой como акт. ah, И появляются y вот у a Набокова él такие фразы, y, как, y a например, él «А le нравится gustan ли ему estos диалог?» árboles y no Вы не sabemos si es знаете, para al автору autor или o al наратору, или герою personaje. не нравится. Y Вот. Padocheva И considera вот estas Падучева mezclas, рассматривает, например, estos вот эти cambios. переключения, да, либо когда автор и En cuanto герой al слиты Nabokov, воедино, либо когда они fue una разъединены. И вот в oportunidad muy отношении Набокова это очень, interesante очень такой estudiar sus интересный, textos. интересная возможность изучать его Vamos тексты, да. a llegar У hasta Хемингуэя, Hemingway. Hasta ahora мы сейчас tenemos дойдем una до Хемингуэя, introducción, потому что lo que ровно hace такая Hemingway преамбула, con да, вот todos что estos делает sistemas de Хемингуэй со всеми этими espacio-tiempo. пространственно-временными Hablando del texto системами. moderno, no Но tenemos que вот если olvidar говорить о del современном príncipe тексте, del конечно, мы не должны palíndromo, забывать que еще перевертня или caracteriza палиндрома, muchas который narraciones, характерен es для una очень многих posibilidad de нарративов. leer Это возможность de читать текст слева направо, izquierda a справа налево derecha y al буквально. И это revés. все восходит Ah, к esta идее idea viene de Маркса Martin Хайдегера Heidegger, и Derrida. Мартин el Хайдегер, primer filósofo известный que немецкий habla философ, который впервые, de que возможно, la говорит о lengua том, и мы в es какой-то todo, момент с вами y la обращались на lengua это nos внимание, что domina. язык это все, что язык обладает No cree algunos целостностью, fenómenos, что sino язык не los описывает какие-то феномены, а творит, создает эти no феномены. И язык describe это estos сильнее, fenómenos, чем sino мы, los да, что вот crea. мы входим в это пространство языка словно Lo роль. vemos cuando Так вот, estamos если leyendo мы a обратим Hemingway. внимание, когда мы Leemos no читаем solo Хемингуэя, la мы понимаем, trama, что мы не только sino сюжет también читаем, мы entramos en el входим невольно в вот mar этого de пространства diferentes языка, которое sentidos. нас Y наградило la невероятным narración de количеством смыслов. posguerra И вот no, послевоенный no es, нарратив, это, no конечно, se trata de нарратив не только о том, qué, sino de что, а о том, cómo está как escrito. написано, Y как Derrida, доработаны эти la idea de глаголы Jacques и Derrida, через la текст. idea de И construcción, Derrida, que да, la идея Жака palabra Derrida tiene о его muchos идее sentidos y деконструкции, о cualquier том, что texto знак tiene muchos многозначен, слово sentidos. También многозначно, eso о tenemos том, что en любой текст cuenta. порождает большое También количество смыслов. tenemos Вот en это мы cuenta тоже las prácticas принимаем во внимание. А также мы antinarrativas, принимаем во внимание то, что называется антинарративные практики. caracteriza la Это música y para los характерно, textos de конечно, и для музыки, особенно posguerra, для музыки, и для cuando текстов no hay esta послевоенных. narración, Когда cuando нет se линейного сюжета, interrumpe когда нет, собственно, вот этого нарратива, когда он la сюрреалистский, когда он musicalidad совсем de иной. la Это música поставангард, postrealista музыка y el постсюрреализма, espectralismo. сюрреализм. Это новые течения в музыке, которые Se можно puede ver que назвать hay los mismos нарративы procedimientos. послевоенные, Es художественные. Вы importante видите, что там entenderlo все то же самое происходит. Зачем нам это так porque la важно знать? Нам estructura важно y это la знать, потому trama что не только сюжет, ну не es только una de las структура, opciones потому de что ver el структура и сюжет это texto. только En el вот texto existen один otros из вариантов взгляда leitmotives. на текст. В тексте существуют и Para entender другие qué мотивы. И для того, coexiste чтобы con los ощутить, sistemas что же de там сосуществует с этими espacio-tiempo, пространственно-временными Stockhausen, системами, cuarteto de небольшой cuerda отрывок de Стокхаузен, helicópteros, знаменитый вертолетный струнный квартет, когда podemos ver que los концерт sistemas идет с четырех espacio-tiempo вертолетов, да, то есть мы видим, что там пространственно-временные системы, están они entre распределены по 4 четырем helicópteros. вертолетам, и это все равно будет Primero para музыкальное произведение. recordar a Поэтому это, Stockhausen во-первых, для того, y чтобы вспомнить segundo para Штокхаузена, tener а que во-вторых, для того, чтобы понять, Hemingway va a что tener для los Хемингуэя mismos будут motivos. разные мотивы характерны.
fantástico. потрясающее, да? Sí, Мы vemos видим 4 вертолет, helicópteros que который suben y поднимается al mismo одновременно tiempo трансляция la- струнных los инструментов каждого из вертолетов. instrumentos То есть musicales. 4 Cuatro пространственно-временные sistemas системы espaciotemporal. у Штокхаузена, классическое произведение новой музыки. Y И далее, después вот я вам os рассказываю cuento de la профессор Светлана profesora Лаврова, вот она Labrova. обсуждает Habla Шарина. de Шарина это Sarrino, тоже итальянский un композитор новой музыки. compositor И вот italiano de la nueva вот тот música. инструментарий, Estas который я вам сейчас, о котором herramientas я расскажу, son он будет очень interesantes para интересен для analizar a анализа Hemingway. Хемингуэя. Sarrino Посмотрите, es un Шарину, современный compositor композитор, moderno. использует понятие Los mapas звуковые карты. Мы sonoros видим los карту vemos внизу. Это схема произведения, bajo, которая прикладывается к ah, самому музыкальному y произведению, является esquemas. как бы картинкой или размытой Es una репрезентацией, presentación предвосхищающей само que произведение. То anticipa есть a la obra композитор до того, misma. как вы слышите его вот Antes такое de escuchar нестандартное произведение, он mm, снабжает нас еще вот una такой obra интересной картинкой. que no Это sea есть прямая estándar, отсылка к гусserлевской философии, también для tiene которой esta важно не imagen. ответ, а Es загадка. la То есть referencia создать directa a la в нашем filosofía сознании некие Husserl, para la cual lo пространственные importante иллюзии. no es Да? la Вот respuesta, эти sino el пространственные enigma. иллюзии. Вот нам это Ah, интересно для того, чтобы мы поняли, что же такое Nos музыка. Да? interesa А porque музыка очень para que абстрактная entendamos вещь. lo que Да? es Вот la язык музыки, música. он очень абстрактный. Но тем не менее Sin композиторы embargo, los compositores экспериментируют для того, experimentan чтобы para донести darnos нам algunas какие-то идеи. Вот ideas они загадывают y загадки. hacen adivinanzas. Лаврова в Lavrova «Метафизике смысла», escribe la замечательная lógica del диссертация, sentido есть de la новые nueva Сальваторе música Шарино, потрясающая y en совершенно. esta Вот «Метафизика obra se смысла», она basa en la опирается на filosofía de философию Deleuze, Делеза, и она рассказывает, как вот habla de метаморфоза cómo действует в funcionan музыке. То есть las какие есть концепты metamorfosis, философские, los которые conceptos можно filosóficos, приложить, чтобы объяснить музыку после cualquier войны. cosa para Потому что после explicar войны и la музыка, и música de нарративы, posguerra. они абсолютно меняются. La То есть вот эта filosofía de философия Deleuze de делюзовая, anamorfosis, метаморфозная, да, de repeticiones, размытое son повторение, абсолютно новые conceptos концепты, она nuevos. применима Los и aplicó для también para анализа analizar una литературных obra. произведений. Ну вот, Por ejemplo, например, Stockhausen Штокхаузен, escribe она que пишет о том, что нужно mm, стремиться к живому, eh, um, быстротечному, hay вертикальному que срезу tender времени. Вот это a все un о времени presente в vivo y Штокхаузене. fugaz, corte Концепт vertical de Штокхаузена tiempo, момент формы, ah, где глубина donde настоящего la определяется его вертикальным срезом. Мы сейчас будем говорить о profundidad del сосуществовании presente различных es ну, determinada por временных el объектов систем. corte Видите, vertical. вертикальный срез. La idea es Идея muy во многом similar a la сходна с comprensión de пониманием Кроноса, Cronos как como el движение movimiento de абсурда los из presentes глубинных к vastos y настоящим, profundos, designado обозначенного por el известным famoso философом, filósofo постструктуралистом Жилем estructuralista Делезом. Gilles Огромное Deleuze. количество настоящих. Вот эти настоящие, которые Y este будут presente отличаться от va a стрелы времени. Вот diferenciarse композитор de la Штокхаузен flecha del tiempo, выделяет, видите, вот этот este corte вертикальный срез vertical del времени. Для tiempo. композитора Para el вообще время compositor это es очень una важная característica характеристика. muy Да? Возможно, importante. для художественного произведения мы даже No не podemos понимаем, до entender какой hasta qué степени это punto важно. Тоже es важно. Но для importante, композитора особенно, porque la потому что música es una музыка это organización временная temporal такая del espacio. организация, да, пространства. Gilles Deleuze, Жиль un Делез, filósofo французский философ, вот он francés, вводит понятие хронос и эон в отношении времени. Смотрите, introduce el противопоставление, разделение двух concepto типов del времени, tiempo, la хроноса oposición y и эона. separación В de los философии dos Делеза tipos de соответствие с tiempo, фактором Cronos y Eon. бесконечности. En la Где, filosofía по de словам Deleuze, философа, se хронос relaciona con el factor бесконечен и infinito, donde, ограничен, а según el эон filósofo, безграничен Cronos как es будущее finito e и прошлое, limitado, y el Eón безграничен es как ilimitado мгновение. como futuro y Хронос pasado, para два типа finito времени. o Да. como Хронос instante. обладает Cronos es цикличностью cíclico y и inseparable de неотделим от los событий жизни, acontecimientos а de la эон vida, y Eón, движется по que se прямой mueve en линии, línea recta, se простирается extiende в en обоих ambos смыслах, sentidos, en направлениях. direcciones. Eón Это es la forma чисто pura y пустая vacía форма del времени. tiempo. То есть Aquí здесь es la filosofía философия moderna современная, que considera diferentes которая tipos del рассматривает разные tiempo. типы времени. Ah, Да, вот видите, хронос очень так Crono сложен, с другой y стороны, как Eón. удивительно красиво Жиль Делез пишет о Mm, том, что бывает и время Podemos tener цикличное, а tiempo бывает время, cíclico которое y otro линеарное, tiempo lineal одновременно, al да, mismo время tiempo, мгновения и время вот como un такого corte вот vertical. вертикального среза. Или, O например, el compositor Lucio композитор Лучо Fontana Фонтана, escribe el он pишет proceso de процесс deconstrucción деконструкции del original оригинала es complejo, сложен. como si Композиторы los compositores останавливают detuvieran el tiempo. фрагменты Fragmentos de музыки, música всплывают parecen сквозь flotar a различные través звуковые de varias пласты. capas del sonido. Автор El современной autor de композиции может composiciones выстраивать звуковой modernas puede материал construir в material трехмерном sonoro en пространстве, el где espacio сквозь фрагменты известной tridimensional, музыки donde a través de un воссоздается, например, fragmento de модель música conocida se анаморфозы. recrea, por ejemplo, Вводится el modelo de понятие анаморфозы. Это очень anamorfosis. красивая композиция. Anamorfosis, Анаморфоза это, собственно, vamos вот a мы llegar. дойдем. Видите, что Anamorfosis такое es анаморфоза? una Анаморфоза это imagen изображение, на которое вы que смотрите, и не все видно podéis сразу. ver Да? y no se Анаморфоза puede может быть ver
todo. Это средневековый такой в En Ренессансе el Renacimiento es la возможность взглянуть на posibilidad de произведение ver искусства, la вот obra это de как бы arte зашифровать. Да, вот мы y увидим cifrar известную algo allí. картину, где это будет очевидно. То Los есть compositores размышляют hablan de композиторы о том, насколько hasta qué важно punto es увидеть importante ver зашифрованные las какие-то cosas вещи. cifradas Например, en el texto. Лучший Фонтана пишет, Ah, интересной концепцией, También он пишет о escribe sobre la сосуществовании coexistencia искусства de внутри la художественного música текста y и del tiempo. четырехмерности пространства La современного искусства. Четырехмерность пространства cuatridimensionalidad del литературного espacio. ¿Por произведения. qué? Porque Почему? Потому existe что el есть tiempo. время. Да? En el В Белом manifiesto манифесте blanco, Фонтана говорит о Fontana habla de la невозможности imposibilidad de фокусироваться на centrarse en la abstracción abstrакции, так как simple, ya que искусство el arte должно debe постоянно cambiar меняться. То есть вот constantemente. после Después войны de la создается guerra se crea динамическое искусство, которое el arte не только в dinámico. инсталляциях, но даже художественный текст Y el способен иметь texto puede tener интерактивное la пространство. И вот мы обращаемся к cuadridimensión. нашему райскому саду. Да, вот этот райский сад, Volvemos я даже такие al картинки вам Jardín del Edén. подготовила, Хемингуэй. Claro que Это, es конечно, утопический una роман. novela de Внутри себе utopía. напоминает Se Робинзона parece un poco Круза. al И Robinson мы Crusoe. видим здесь, конечно, структуру Vemos шарообразного la момента estructura del формы, да, tiempo шарообразного времени. cíclico, Основное действие esférico. романа происходит на острове. Не La, случайно название романа «Райский la садик». acción Да? То есть в pasa en этом una плане isla идея момент формы вот этого вертикального y среза времени, el оно tiempo реализуется. А o время течет либо va вспять, либо выстраивается в новую adelante o последовательность. va То есть со atrás. временем в этом романе Y a происходят veces такие странные pasan вещи. Да? Вот cosas эта момент raras. любовная сцена идет, она очень En algún романтичная, momento hay описана línea Хемингуэем, но это de amor, безвременье, да, вот es это безвременье. То bastante, есть fue escrita любовная сцена это не просто descrita потому, что bastante интересно почитать, eróticamente. как она описана, а Y esta интересно estructura вот эта temporal временная que структура, muestra что la она eternidad вечность para показывает Hemingway. для Хемингуэя. Las Анаморфозы, о которых anamorfosis, мы говорили, para чтобы explicarlo, объяснить, что такое oh, анаморфозы, я привожу вам os известную muestro картину el cuadro de Гольбейна, она Goldain, находится в que está en la Национальной Galería галерее в Nacional Лондоне, em, «Послы». de, Да? de И там Londres. изображен череп, Hay вы видите слева картина, но череп не виден. una Череп cabeza, вы увидите так, как справа, если вы pero la ставите cabeza no se справа от ve. картины совсем El близко, cráneo то solo череп se ve видно de только un с одного ángulo, угла, да, с de un конкретного вот espacio, de un такого lugar. места. И дело в Las том, что metamorfosis анаморфозы — es это la направление из средней dirección такая, en особенно la в época эпоху del Ренессанса, Renacimiento. Había огромное количество muchas было obras произведений, когда художники cuando монтировали анаморфоз. los Да? pintores Но анаморфозы — это usaban las также философское metamorfosis, понятие. Это как что-то es decir, монтировать интересное в текст. А в тексте poner algo en Хемингуэя el texto. соотнесение различных Y пространственно-временных систем может быть разнообразным и en, разнообразным, en да, el и texto, подчиняться mm, принципу la аноморфозы, да, то есть correlación de когда мы diferentes близко sistemas читаем текст, то мы espaciotemporales видим puede какие-то ser вещи muy diversa. лучше. И также Y también интересно es отношение muy interesante повествования la ко времени narración y el tiempo истории, de la да, потому что historia, этот библейский porque сюжет об Адаме и Еве, en это la тоже trama de здесь очень Biblia важным de Adán вот y таким Eva también es muy лейтмотивом. interesante. И Y el смена cambio de la рецепции recepción читателя. Вот del кто, lector когда анализирует и cuando Стокхаузен, analizan и la música Шарина, когда анализирует эту Stockhausen музыку, то y всегда говорят, что Sciarrino ее исполняют для того, чтобы hablan полностью de поменять cambiar totalmente la восприятие percepción слушателями de музыкальных los произведений. То есть oyentes настраивают и обучают de, а, de obras аудиторию musicales. иметь Es другое decir, представление. Да? То enseñar a есть los не oyentes a подходить ver предвзято. И desde Хемингуэй делает diferentes то же самое. ángulos, Он меняет desde рецепцию. ángulos distintos, Именно благодаря тому, что пространственно-временная система porque читателя, она вот el находится в таком sistema подвижном espaciotemporal del lector состоянии. И se mueve. вот здесь Y hay несколько unos моментов, momentos на которые я хотела обратить de los внимание, que me принцип gustaría hablar, музыкальных los инноваций в principios de la романе «Райский innovación сад». Да, можно легко musical en la идентифицировать novela El Jardín отношение del Edén. повествования, Se то есть романа, puede, ко времени истории, определить центр романа как обращенной se в сторону puede пространственно-временной ver el системы читателя. centro, Вот он el núcleo de целенаправлен la novela. на систему читателя. Los Игры juegos пространственно-временных de los систем происходят sistemas благодаря языковым искажениям. Но вот здесь espaciotemporales это такая как бы ocurren идея Павла gracias a los Флоренского, о котором cambios говорили в какой-то lingüísticos. момент, об Y el обратной principio перспективе. de, Дело в la, том, de что perspectiva как inversa, изобразить cómo реально, фактически podemos, пространство eh, Бога и cómo пространство, podemos которое не имеет к нашему mostrar el пространству никакого отношения. espacio Вот Павел Флоренский, когда de lo рассуждает об divino, этом, он пишет про вот escribe знаменитый la иконостас и говорит, что iconografía ну вот
Y su фраза, что frase когда es muy верующий человек importante. смотрит на Ah, икону, то он видит Бога, а Cuando неверующий видит una persona прекрасное. И creyente самое ve интересное, что un icono, согласно ve a Dios, y cuando es una временные persona que системы икон, no они sea выстраиваются в особые creyente, слои. То есть они solo меняют ve сам время, cuadro. течет по-особому. Да, вот по-особому течет. Y И funciona el там действует principio принцип en обратной cualquier перспективы. Да, во всех iconografía. иконах, ah, и у Existe el Андрея principio Рублева, de которого perspectiva анализирует inversa. Павел Флоренский, да, в иконах, Lo там que, то, что изображено дальше, оно изображено не ah, так, как мы видим, lo не que лучше, а está больше. И точно так же обратная demostrado перспектива. Также картина видит ребенок. fue Но demostrado когда на según иконе el вы principio поняли, de да, что есть perspectiva обратная inversa. Pero ¿cómo перспектива. А как funciona en в el тексте? А в texto? тексте аномалии, Y свобода en el форм texto, английского, французского, например, и las русского anomalías, языка. la То есть libertad вот de эти las normas аномалии del мы inglés, ищем. И когда francés мы o ищем, мы ruso. видим и безглагольную реализацию Y a, Набокова, a menudo например. Мы recurrimos получаем a la полиязычие, много implementación языков, и sin лексически verbos насыщен очень текст, o совпадает, как будто бы polilingüismo краска с y полотнищ Ван Гога, и atención a la понимание puntuación ситуации, и тишина там, то y есть el много пауз. silencio. И Todo es вот el это все принцип principio обратной de перспективы. perspectiva Ну, я inversa. проводила исследование в Y отношении Набокова, comparé con очень интересно, Nabokov, нестандартный текст. То же es un самое делает texto Джеймс no Джойс, например, у него estándar. есть Lo последний mismo роман его hace «Фамилька James Финифиниган», но Joyce. там очень много языков сцеплено. Да? Melville У tiene su Мелвилла última есть его novela. последний роман «Искуситель» или его «Маскарад», Los тоже textos que, нечитабельный. То son, есть que no se авторы pueden экспериментируют ser с языком. Вот эти leídos. искажения– La это perspectiva обратная inversa para el texto. перспектива для ¿Y qué текста. pasa Да? А con что же Хемингуэй? Вот что Hemingway? La Хемингуэй implementación делает? sin Безглагольная verbos. La реализация. Да? implementación Вот sin безглагольная verbos реализация– significa это que когда no нет hay времени. В райском tiempo. саде, видите, время вечности. ¿Qué Смотрите. piensas? О Preguntó чем ты ella. думаешь? Nada, Спросила que она. Ни о чем. Такая tienes que любовная pensar тема. algo. Должен же ты о Solo чем-то sentía. думать. Я не ¿Qué думаю, я просто sentías? Que soy чувствую. feliz. Что? Счастье. Вот Así так, escribe так пишет Hemingway y Хемингуэй, и esta такое создается ощущение. impresión se cree. Полиязычие, да, то есть Polilingüismo, употребление много Nabokov языков. Это и есть у también lo Набокова, у tiene. многих очень Estaban авторов. siempre Посмотрите, они всегда hambrientos, были pero comían muy голодны, bien. Estaban хотя hambrientos ели antes del хорошо, с desayuno que нетерпением ждали tomaban en el завтрака, café, donde кафе, pedían где brioche, café au заказывали lait y huevos. брioш, кафе Siempre les олей, яйца divertía с elegir вареньем la по clase выбору. de Им очень mermelada y el нравилось, что modo de яйца hacer los готовили всякий huevos. раз Estaban siempre по-новому. tan По утрам hambrientos им так antes хотелось del есть, desayuno что que у la женщины в muchacha solía ожидании tener dolor завтрака de начинала cabeza болеть desde, голова. hasta Но que после llegaba el кофе боль café. El café se проходила. lo quitaba. Женщина пила Lo кофе tomaba без sin сахара, и azúcar. El молодой joven человек aprendía старался a это запомнить. recordarlo. Или La сокрапление implementación французских de слов diferentes создает palabras вот такой cree эффект и любви, и вот такой las неоднородности. Здесь очень diferencias. интересно Es тоже muy молодой человек и interesante que женщина, да, el, то есть они hom- как Адам el и Ева, они не названы joven даже в начале y la романа по имени, chica, как будто бы como si они no не супруги, а как estuvieran будто они друг друга не видели. То есть вот это esposos. полиязычие– это нестандартный и большое количество языков, Polilingüismo которые может que автор aparece. употреблять. El tiempo Шарообразное esférico, время, да, момент форма, cuando el tiempo no es когда lineal. время не Ah, линеарно. Ну вот мы hem- говорили, Павел Hemos Флоренский, hablado время иконы de находится в de неком la логическом iconografía линеарного времени, будущее, y Pablo настоящее, Florensky прошедшее escribe выстраиваются que в el новый tiempo del icono no es порядок. Да? То есть вот на иконе atemporal, это так, está fuera del нелинеарно. tiempo А как cronológico. новый ah, порядок времени у Y Хемингуэя? Hemingway, ¿qué Смотрите, tiene? время от De vez времени en cuando меня unas ideas осеняет, cruzan por mi сказал он. mente, Я soy muy очень ingenioso. изобретателен. De vez en cuando Время от creo un времени continuo создает temporal que временной nos континуум, obedece a который la не estructura подчиняется lineal que линеарной transmite структуре la idea de la передает traslación del tiempo. поступательную Las идею времени. relaciones amorosas Любовные en la novela взаимоотношения crean в su романе propia создают estructura свою temporal собственную subjetiva, субъективную que временную está структуру, sujeta a которая leyes nuevas подчиняется que no новым se sabían неведомым previamente. законам. То есть Las вот escenas сцены del аномалии, amor se они difieren отличаются de la narración от simple простого y creen повествования и otra создают estructura другую temporal. временную Después структуру. И vemos el далее cambio мы del видим, tiempo вот, например, subjetivo, смену por течения ejemplo, no te субъективного hagas времени. Вот ilusiones, oh смотрите, cariño, не apresuremos обольщайся, el ой, tiempo милый, y que el давай almuerzo поторопим llegue время, и más пусть rápido. побыстрее будет обед. Да, то Aquí есть вот здесь está эксплицитно, descrito прямо открыто, да, вот и explícitamente говорит о del cambio del изменениях tiempo. времени, да, La героиня предлагает своему chica возлюбленному propone поторопить время и a su побыстрее пообедать, что esposo акцентирует идею вот этого cambiar de субъективного tiempo. времени. Um, Дополнительный концепт. Вот Conceptos здесь очень интересно, я adicionales использую um, концепты, которые que ярко выражены и se характерны caracterizan для en la, новой музыки. Здесь и полифония, caracterizan en la внимание nueva внешнего música. пространства и времени, и отражение Por ejemplo, изначального образа и его la многократная reflexión de la imagen реинтерпретация primordial и y su аккумуляция reinterpretación накопления энергии múltiple, и la мультипликация, acumulación, такое la раздвоение. И multiplicación даже вот y la термин спектральность, да, espectralidad спектр– это ah, изучение одной y ноты, el одного proceso спектра звука.
generación del зарождение звука, вот как он sonido из тишины y появляется. la И forma потом con вот сетвование, ventanas это es un Шарина очень concepto muy интересный interesante, концепт, это вот como как la red de нести la для araña. музыки новые, это Ah, характерные ¿Y qué vemos концепты. А en как же это будет у las obras de Хемингуэя? Вот Hemingway? La посмотрите, polifonía del espacio y полифония del внутреннего tiempo и interno y внешнего externo. пространства, да? Особый способ Es una forma соотнесения времени объективного и especial de объективного relacionar el материала и tiempo del времени material восприятия lingüístico читателем этого objetivo con el материала. tiempo de В percepción del lector поисках de este адекватной material. формы Хемингуэй En su búsqueda de обращается una forma к adecuada, коллажности, Hemingway recurre al фрагментарности, прерывистости. collaje, Вот это la опять-таки термины, fragmentación, которые la я беру у Светланы Лавровой, например, discontinuidad. в ее работе «Логика смысла» или в Analiza ее работах la про nueva Шарину. música, Она pero анализирует este новую музыку. И вот эта collaje коллажность, фрагментарность, прерывистость, va она, a конечно, будет caracterizar характерна las и obras для de Хемингуэя. Hemingway. Вот такая коллажность, да, вот такой странный, собственно, вот La дробление, да, separación y дробление, los фрагментарное fragmentos. изображение. Да. Vemos Мы видим unas несколько zonas топологических зон у topológicas, Хемингуэя. Если перекладывать вот эту идею hablando коллажности, del texto de фрагментарности на Hemingway. текст Хемингуэя, мы Vemos видим здесь прямо tres три zonas топологических topológicas. зоны, да, то есть Vemos место. Мы la видим комнату, где habitación, la происходят calle любовные y el mar. отношения, мы видим улицу и море. И Y su посмотрите, вот их fusión соединение, cree они este collaje создают y вот эту esta коллажность и rareza. странность. Si И vamos a очень, ver если мы близко посмотрим, así, посмотрите, el joven молодой quería человек subir a la хотел было habitación подняться в y ver комнату a к la жене, chica, ну, pero из комнаты, да, encontró la но его larga длинная caña de bambú складная con удочка из nudos y la бамбука и cesta корзина со con los снастями aparejos detrás del оказались внизу mostrador за donde стойкой, pendían где las висели llaves y ключи у volvió a la лифта. И он, не luminosidad заходя del к себе, camino y вышел al на залитое солнцем café улицу, y al спустился в кафе и resplandor del пошел на мост espigón. к El ослепительно sol сверкавшей quemaba, воде. Все pero улица. Солнце soplaba было una жарким, это brisa уже море, но fresca. с La моря marea empezaba дул a bajar. свежий бриз, Deseó начался haber отлив. traído una Он пожалел, caña что не захватил más спиннинг larga и y anzuelos de cuchara para poder чтобы lanzarlos забросить lejos приманку на desde перерез el canal течению, hacia las зеленый rocas луны del у otro lado. противоположного берега. Да. Es el Он, topos de la calle, это уже pero топос улицы, aparejó он su larga сбросил caña con el удочку corcho y el скользким flotador поплавком, y и dejó песчаный sumergirse el червяк gusano a una свободно profundidad плавал на donde той pensó que глубине, podría где haber должна peces. была клевать рыба. Это Ya es опять el topos del образ mar. уже не улицы, не Ah, комнаты, а моря. Вот это esta, совмещение трех топологических зон vemos a создает tres zonas такое topológicas. определенное Ah, напряжение. Разнообразная скорость, vemos да, в этом velocidad случае variada. разнообразная скорость. При этом скорость взаимодействия этих La топологических зон velocidad de la interacción de разная, estas да. zonas topológicas Наблюдается коллажность и es variada, соотнесение no es внутреннего и homogénea. внешнего Mirad, пространства. Смотрите, la caña de спиннинг bambú на перерез lejos dejó течению свободно sumergirse el плавал в gusano a una глубине. Да? profundidad. Время вечности El на autor, глубине como и si живой hundiera временной en el срез, texto вертикальный diferentes срез на tipos de перерез tiempo. течению. Да? То, что мы Ah, говорили в el отношении tiempo философии. Вот de такая la eternidad y del неравномерная, flujo vivo del tiempo неоднозначная que sea пространственно-временная corte структура. vertical, Очень я люблю вот эти концепты desde el аккумуляции, canal hacia las мультипликации. rocas del Представляете себе, otro в lado. музыке это очень La важно. acumulación Аккумуляция — de это energía. накопление энергии, да? Процесс Y накопления энергии и достижения высшей la точки. Мультипликация порождает multiplicación удвоение ah, и da увеличение длительности. nacimiento Чтобы a la doblación. проиллюстрировать аккумуляцию, мы можем También послушать podemos потом escuchar a Стравинского Stravinsky, un ejemplo de произведение. Вот, Hemingway. например, Хемингуэй, Continúa посмотрите, он escribiendo a по-прежнему lápiz en el barato cuaderno присталкивает escolar de дешевой páginas разлинованной rayadas школьной y ya тетрадкой, había ставил marcado на con un número обложке резкую romano цифру 1. 1. Наконец Por он fin se закончил. interrumpió y guardó Брал el тетрадь, cuaderno en la чемодан maleta вместе с junto con картонной una caja de коробкой для lápices y el карандашей, sacapuntas конусообразной en forma de качалкой, cono, оставив на de столе cono, лишь dejando 5 para el día затупившихся siguiente la tarea de карандашей, sacar чтобы punta a los заточить 5 их для lápices завтрашней que работы. había И, gastado. взяв Cogió el свернувшись в impermeable del текстильном armario y шкафу bajó por куртку, la спустился escalera hasta el по vestíbulo del лестнице в hotel. холл. Вот такой интересная Aquí такая vemos картинка. y la Здесь действует и multiplicación y мультипликация, и acumulación. аккумуляция. La Да? acumulación está presentada como el Аккумуляция proceso de представлена как процесс acumulación накопления del письменного texto, текста. el aspecto Метатекстовой аспект, metatextual взгляд на текст со y стороны автора присутствует. И повторение, вот эта la repetición, сериализация, la multiplicación, повторение, мультипликация, повторение вот, la idea карандаша, да, идея del, затупившихся del lápiz карандашей и gastado y la репрезентация аж representación de 5 5 затупившихся lápices карандашей. То gastados. есть вот текст очень... Seguimos Продолжаем с вами considerando рассматривать ah, los те концепты, conceptos которые влияли que на influyeron a la формирование прозы formación de la Хемингуэя. Мы prosa. говорили об Estábamos hablando de аккумуляции la и мультипликации acumulación y de и multiplicación
um, vamos a escuchar a Stravinsky la consagración de la primavera. Fue un ejemplo no para Stravinsky, sino para comprender cómo funciona en el texto de Hemingway. También existe el nivel metatextual, el mundo del texto, el mundo de la historia cotidiana se fusionan, permitiendo que las transformaciones se realicen en un nivel múltiple. Y es una visión que fija en el texto, que se fija. Y el nacimiento de la energía, la idea del pecado, de la caída. El mar siempre es más, está más frío de lo que parece. De hecho, a excepción de los encallados, el agua en el mar se calentaba solo a mediados de verano. En esta playa, la orilla, el agua estaba ardientemente fría hasta que el cuerpo le calentaba por los movimientos. Se puede ver, se interrumpía, el cuerpo se calentaba, podemos ver esta tensión, pero falta de lo mismo existe. Veía al mar y las nubes y vio como en el este se fueron los barcos. Después volvió a ver a la chica, la arena se secó, hay muchas texturas. Durante la noche se despertó. Hay muchas cosas que creen la acumulación. La luna brillaba y su esposa volvía a estar en la magia del cambio. Los fragmentos de la película, unas fotos se preparado. La espectralidad es un término musical de la música nueva y es un experimento de los compositores con el espectro del sonido. La inmersión en la esfera de un solo sonido. La espectralidad, el espectralismo en las prácticas musicales está relacionado con la teoría de la estructura liminal. Es un término, el umbral de audición. Y para el texto es la idea de la lectura de la superficie. Hay un artículo, la lectura superficial, que cualquier texto hay que descifrar. ¿Qué existe en la superficie? Esta visión no de qué habla Hemingway, sino qué habla el autor con la lengua. Un texto que no es homogéneo. Unos ejemplos de Hemingway terrible. Quería bromear, hablan los esposos que se fueron a la luna de miel. Terrible, quería bromear y de repente se me trabó la lengua. Cuando vino, entra, déjalo. Dijo. Pensé que lo habías olvidado. Olvidé. ¿Y por qué solo hablas de eso? No deberíamos haber bebido absenta. ¿A qué prestamos atención? Primero a la absenta. Es una palabra muy llamativa que da nacimiento a muchas interpretaciones. Y hay un estilo telegráfico y un diálogo que contiene mucha información, pero sentimos la tensión
ah, бросают se друг другу lanzan unas frases фразы, uno al да, otro, que которые creen la создают tensión. определенного рода напряжение. Да, Claro, no да, deberíamos, sobre конечно, todo это yo. стоило, Tú la особенно мне. Тебе-то necesitabas. он был ¿Piensas que te необходим. sentirás Думаешь, mejor? тебе Oye, стоит ¿acaso se слушать? puede Слушай, неужели callarse? нельзя Yo estoy остановиться? harta. С Hasta el меня тут gollete. точно Odio esta поступит palabra. дело. Vale, Терпеть не solo могу это esta. слово. Хочу только это. Dios О, черт, dijo, сказала almuerzas тебе же sola. сама. То есть ссорятся они, да, прям Se вводится introduce третий al tercer персонаж, молодая девушка, personaje, и la происходит chica определенное joven, y напряжение. Там, aparece la если tensión. рассматривать как бы вот Viendo la сюжетно, то мы trama, видим, что podemos сама ver que la героиня, вот сама esposa, молодая жена, не очень молодая, но вот в супружестве, la esposa она, joven, собственно, вот está радуется вот этой contenta con новой este встрече, encuentro и она вот такой нестандартный взгляд y aplica una visión применяет. no И estándar y главный el герой, который писатель, он protagonista оказывается вот с этой eh, новой подругой, он просто оказывается se счастлив. vuelve Получается, feliz что он con может la идти и nueva писать amiga. романы, Resulta que и все puede хорошо, escribir да? novelas y todo И estará bien. для того, чтобы Y передать, вот насколько para сложно общаться, вот describir этот este любовный triángulo de треугольник, amor, вводится Хемингуэем вот такие introduce промежи, да, estas очень frases краткие фразы, interrumpidas, оборванные no фразы, terminadas, недоговоренные фразы. Вот как это все con las очень palabras яркими словами llamativas. здесь подчеркивается. Осточертела, Almuerza обедать sola. сама, о черт, тоже в английском языке эквиваленты соответствующие. Вот Esta, эта este контекстуальная incompleto неполнота, contextual, да, разговорного стиля, como присутствование si звука, escucháramos detalladamente el слова, sonido, акцентирование, acentuada акцентированного por el телеграфным estilo стилем, обрыв telegráfico. фраз, да, что вот Cuánto vino трезвон мне, entra. Estas palabras, вот эти слова hasta el осточертела, gollete, una референсы к referencia a cosas неопределенным вещам, inciertas а en не lugar de конкретным. concretas. Тоже тогда ¿Y только об por qué этом и solo hablas de говоришь. eso? Ощущение Todos esos натянутости, elementos crean напряжения, за sensaciones которым de скрывается tensión, detrás de las многочисленные cuales смыслы. se esconden al mismo tiempo Авторский стиль Хемингуэя, вот здесь numerosos я, наверное, должна significados. немножко рассказать о других Ah, произведениях, о Tengo которых que я hablar упомянула, что вот, например, la «Праздник, fiesta que который siempre всегда está с тобой» contigo, и de «Старик и otras. море». «Праздник, который всегда с Tengo que тобой» hablar de это otras произведение, obras. которое El viejo y опубликовала el mar, четвертая жена que Хемингуэя, publicó la Мэри cuarta Уэлш, mujer de после его Hemingway, Mary смерти. Wells. И это роман о Perdón, Париже до войны, и там очень красиво la описаны novela такие sobre рестораны в París, ее sobre салонах, salones que había которые en были París, в Париже, о том, как sobre cómo Хемингуэй Hemingway там comunica con общается со всеми los важными representantes del arte, de la представителями música. искусства, музыки. Это такой роман, La действительно, праздник, novela который всегда с тобой. Это La по-английски fiesta que every day siempre for está peace, то есть contigo, продвигающийся праздник. Pascua. La Пасха. Pascua, esta И вот эта sensación de Пасха– это París. ощущение от Парижа. То есть вот это такой Pero роман. Но pasa с una ним historia происходит que такая después интересная история, что de, его после смерти lo publica la Хемингуэя cuarta публикует mujer, четвертая жена, а потом después de проходит la много лет, muerte de открывают Hemingway, архив y Кеннеди, и Kennedy abre el сын archivo от второй жены, от Полины Пфайфер, решает вдруг, y что он будет su переделывать hijo порядок decide глав. que va И a он издает то, что cambiar называется de восстановленная orden редакция. de Он меняет capítulos, тот порядок, приближая cambia, его к este, замыслу cambia de Хемингуэя este и orden, говоря о том, что diciendo que Мэри Уэлш Mary таила Wells как бы отношения со второй женой, и что ocultó там la они были relación con la в той segunda редакции mujer. гораздо более ярко выражены. То есть вот La то есть вообще novela сам роман такую tuvo una historia интересную историю. interesante Праздник, который всегда с y El тобой. viejo el mar «Старик и море» там потрясающе tuvo позабавляет. Премии же premios получены por вот за la это sensación de la ощущение peste y del рыбы и mar. моря, и очень многие Anna Akhmatova критиковали. Анна criticaba Ахматова очень mucho El viejo критиковала el mar «Старик и море». y Вот. И русские los послы, я помню, они там consulados rusos también очень lo критично criticaban относились, что это mucho. за рыба. Но там Хемингуэй, вот так же, как в Y «Райском саде», Hemingway показывает все напряжение muestra стихии. toda Это la очень tensión de la неравномерный роман. naturaleza. Si Потрясающе, если вы сейчас перечитаете volvéis a ver, «Старик и vais море», a ver, насколько это ярко написано. То есть вот volvéis a здесь, leer, конечно, vais a авторский ver стиль, он hasta qué очень punto es яркий. llamativo Яркий con с su его falta вот de, неоднородностью, с de его lo вот таким возможностью homogéneo. слова употреблять и все вот эти системы. Un Далее еще concepto muy интересный концепт interesante, зарождения звука из concepto тишины. de Процесс cuando el зарождения sonido звука из nace del тишины, silencio, разработанный в музыкальной практике, liberando al освободит oyente del слушателя hábito от de la привычки percepción к unidireccional del sonido однонаправленному y del восприятию tiempo, el звучания времени, compositor Luigi композитор Монро, Nono это тоже современный presenta la композитор, представляет multiplicidad de reflejos de множественность impulsos отражений sonoros o звуковых или verbales, словесных presentándolos импульсов, como las características del представляя tiempo, их как характеристики continuidad, времени. discontinuidad, Непрерывность, perceptibilidad, прерывность, profundidad de las воспринимаемость, distancias. глубина Y para el расстояния.
texto para descifrarlo, que resulta, y el eco de los recuerdos, y los caracteres, y los fragmentos, y los instantes, infierno, mundos esterales, condicionalidad, periodicidad, infinidad, varios conceptos. El eco de, de los recuerdos, sí, condicionalidad, periodicidad, infinidad. Todo existe en el texto. La multidireccionalidad de las reflexiones y la compatibilidad de diferentes perspectivas temporales. La base del texto de Hemingway y de su estructura. El principio de la reflectividad. El mar siempre está más frío de lo que parece, pensó. De hecho, a excepción de los callados, el agua en el mar se calentaba solo a mediados del verano. Esta playa, la arena, se rompió inesperadamente y el agua estaba ardiendo fría hasta que el cuerpo se calentaba por los movimientos. Miraba al mar y a las nubes altas y se dio cuenta de lo lejos que habían ido los barcos de pesca hacia el oeste. Luego volvió a mirar a la mujer. La arena ya se había secado lo suficiente y donde pisaba el viento levantaba suavemente los granos de arena en el aire. Podéis ver que los granos de arena están en el aire y cómo se crea la tensión, cómo se reflectan los objetos en el agua. Toda esta interacción la vemos aquí en diferentes niveles. La idea del espejo se mantiene el contraste entre el agua fría del mar, que es tan fría como la superficie de un espejo, y el calor que produce el propio cuerpo al nadar. En el texto de Hemingway hay ambos conceptos. Y el frío y el calor del cuerpo. El tema del espejo también se introduce completando la imagen de la naturaleza, la reflexión mutua y la interacción del cielo. El tema de la reflectividad y del eco se realiza mediante las relaciones mutuas del hombre y de la mujer. Son reflexiones el uno del otro. Podemos ver solamente a dos personajes. Cuando se introduce la tercera mujer, también es como un espejo. La personaje joven funciona como el espejo. Los protagonistas entraron en el agua juntos, nadaron lejos, divirtiéndose y jugando bajo el agua como delfines. De vuelta a la orilla, se frotaron las toallas. Él le entregó una botella de vino todavía fría, envuelto en un periódico. Hicieron un sorbo y se rieron. Y podemos ver la conclusión en la novela. El centro de la narración se vuelve la zona receptiva del lector, la polifonía del espacio y del tiempo externo y interno, cuántos topos y cómo se relacionan, el reflejo de la imagen, de la primera imagen y su interpretación múltiple, el principio de la acumulación, de la multiplicación, cuando es la doblación, triplación, la espectralidad, cuando nos sumergimos en un momento. El proceso cuando nace el sonido de la tranquilidad y la forma con ventanas. Y hablamos de categorías filosóficas, cómo se relaciona el tiempo de Cronos y Eos. Se relaciona el tiempo lineal y el tiempo de la eternidad.
Hemingway muestra cómo el tiempo histórico coexiste con el tiempo de la novela. Hablando de la trama, tenemos a diferentes personajes. Catherine David, hay una escena rara porque el protagonista él es escritor y cuando se conoce a Marita más, escribe mejor y prefiere escribir. Y también pescar es un símbolo de lo erótico. De la orilla había un lugar de donde pescaban en un café con la vista del mar, tomando al aperitivo, veían los barcos. Era primavera y ya terminaban de pescar y los pescadores se apresuraban. Y a la pareja le gustaba su hotel, donde solo había 4 habitaciones arriba, un pequeño restaurante, paisaje, el mar. Su habitación se parecía al cuadro de Van Gogh, sin contar la cama y 2 ventanas de los cuales se veían el canal. El pez se parece al viejo y el mar. De arriba veía un pez largo, a su esposo con una caña de bambú. Y mientras se bajaba al canal, todo el mundo ya se paró. El camarero estaba en el agua y el pez deslizaba por la superficie y el camarero lo cogió por 2 lados con las manos. Era pesado. El camarero lo tomaba en el nivel del pecho. Cuando se analiza a Ana Karenina, dicen que la escena más fuerte es la escena de la carrera, cuando Bronsky mata el caballo y aquí el pez. Otro fragmento les trajeron una botella de vino que tomaban con diferentes tipos de frutas y de verduras. Había no solo pescado, sino también había carne. Había un limón picado y un pan fresco y un vino de marca desconocida. El tema de la novela, podemos decir Adán y Eva y Lilith, y aquí hay el tema del arte. Cuando escribe sobre elefante y al final lo escribe muy bien y escuchó cómo arrancó Bugatti y aún fue inesperado para él porque el cuento le trasladó a otro lugar.
Он постепенно se, справлялся с самыми трудными местами, которые раньше представлялись ya no забором tenía всего dificultades con беспокойства. Теперь это все lugares удавалось. Описание difíciles. людей, природы, дней, ночей, какая Seguía была погода. trabajando y Он продолжал sentía работать и чувствовал такую que estaba усталость. tan Точно и правда всю cansado ночь como de пробирался verdad, по em, испещренной впадинами como вулканической si пустыне, tuviera где que солнце ir настигло por его и el спутников на desierto полпути, а впереди еще переход через y вытекшие todavía влажные le серые quedaban озера. Тоже unos невероятно lagos. красивая Mm, образная система. Он ощущал Sentía тяжесть el, двустволки, которую нес на плече, sentía el arma придерживая рукой дуло, и вкус en гальки su во рту, en su hombro. поблескивающими впадинами, пересохшие Veía озера. el Он видел monte. далекий голубой склон горы. Впереди не было Adelante, никого. И за delante ними no была había длинная nadie цепочка носильщиков, понимавших, что они вышли в этот район с y el трехчасовым final. El опозданием. final, И вот самый cuando финал, lo да, вот escribe muy самый финал, bien, когда todavía Готе estaba хорошо en el пишет. Он camino, был еще в y, пути, преодолев только часть кошмарного habiendo hecho уикенда, solo una проводивший mitad солнце застал их на del camino полдороге в таком месте, где идти y можно было только в con темноте. С el наступлением calor невыносимой жары empezaron стали a появляться миражи. aparecer las К тому imágenes. времени, когда утро зашло, было Cuando, в самом разгаре, и с ah, моря cuando sopló хлестал el поток viento, сильный, la brisa снегохапающий бриз. Он как del раз oeste, проснулся в лагере под фиговыми деревьями, se там, где по despertó en el напряженной campo породе debajo de обрыва стекала higados, вода. На рассвете, mm, сняв лагерь, они pues отправились в se путь по fueron лощине, al переходящей в camino. узкий глубокий овраг. Los И вот эти temas темы в están фильме очень красиво mostrados показаны, да, вот эти en la película. взаимоотношения. Вот это Адам и Ева, вот эта молодая Toda la потом historia del девушка, и вот эта Jardín del вся Edén, история que es Эдемского tan сада, которая musical. так музыкальна. То есть, Yo ну, hoy я задача quería была вам сегодня показать, mostraros насколько hasta qué музыкален punto el этот texto текст es и musical y hasta qué насколько он как бы punto вот es особый для самого importante Хемингуэя, потому para, что это поздний роман. para Hemingway. И несмотря на это характерное для него Se произведение, оно parece напоминает al «Старик и море», viejo оно y el mar. отголоском является и даже романа, Eh, вот, la который я fiesta, вам говорила, y «Молодость también se искренне», parece a la который fiesta que всегда с siempre está тобой, и contigo. других произведений Y estas Хемингуэя. Но также tendencias вот эти тенденции, они caracterizan la характерны для narración moderna, современного la нарратива, música, el для arte, музыки, y por для eso искусства. Вот поэтому мы с вами empezamos начали с того, что я вам con рассказывала los об этих conceptos концепциях: multiplicación, аккумуляция, acumulación, мультипликация, el вырождение nacimiento del sonido, звука из de la тишины, tranquilidad, внешнее, внутреннее el espacio пространство interno y визуальную externo, систему. И вот это как бы исследование, los которое мы проводили с estudios коллегой que Светланой tuvimos con mi Лавровой colega и Svetlana смотрели на то, Lavrova, как es cómo действует funciona la современная prosa проза. Мне показалось moderna. интересным показать не No только solo las образную imágenes, и sino сюжетную las линию, а вот эти peculiaridades музыкальные особенности, то есть musicales, музыку la речи. musicalidad del discurso. Es Вот lo то, что que я вам хотела quería сегодня рассказать. contaros hoy.